Снегий же царевич Степа, жеребца пустив галопом, поспешил в столицу град, где живет король Игнат. У того, как он слыхал, дочери 5 без жениха, проскакал уж верст немало, незаметно ночь настала. Впереди прибрежный кряж, и решил царевич наш там укрытие искать, отдохнуть, поесть, поспать. Он вдоль берега прошел, грот увидел небольшой, там в скале прибрежной рядом, лишь бы не было там гадов. Он подумал и с надеждой поспешил туда, но прежде средь песка увидел в луже он рыбешку. Вот и ужин, произнес Степан довольно, запеку в углях да солью, вынул рыбу из воды он для будущей еды. Только вот в его руках рыбка дернулась слегка, чешуя при лунном свете заблестела, и заметил парень капельку слезу на очах ее внизу. Где-то в сердце сжалось что-то, и не очень-то охота мне ни рыбы, ни ухи, да и прочей требухи. Отпустил он рыбку в море, уплыла золотая вскоре. Из заплечного мешка вынул Степа 2 куска хлеба с сыром да водицы, чтобы в ужин подкрепиться. В рот забрался и уснул, а морскую глубину дива-дева покидает, на песок морской ступая. Разговор ведет с волной, словно с живностью ручной. В грот заходит осторожно черноброва белокожа, золотом копна волос, светлый глаз, курносый нос. Сон царевича глубокий охраняет от мороки, тогда самой до зари, чтобы гады не могли причинить парнишке вред. Ведь с Ниной он на норе спать улегся, как назло, видно, злыдней привело солнце первыми лучами. Он проснулся, зазвучали в голове колокола. Вот она, богам хвала, жизнь моя, любовь, жена, что судьбою мне дана. Красная девица, на тебе хочу жениться, жить с семьей в любви в ладу. Коль прогонишь, пропаду. Я царя морского дочь, и могла сегодня в ночь распрощаться с жизнью глупо, стать твоей пищей супом. Коль меня не пожалел бы и рыбешкой мелкой съел бы, ты же жизнь мне сохранил, глядь, они уж не одни. Из глубин морских выходит царь морской, и на подходе 2 десятка слуг морских, с ним русалов водяных. В жены дочку я отдам, царский сын, но навсегда ты уйдешь в морское царство, 37-е государство, чтоб приемником моим стать однажды я засим. Передам вам все богатства моего морского царства. На девицу глянул Степа, это было бы неплохо, но согласна ли ты, царевна, стать женой мне в жизни верной, матерью моих детей до последних наших дней? Чуть зардевшись, дева скромно улыбнулась, и огромной их морской волной накрыла. Что же дальше с ними было? Брат Степан с женой Мариной, поглощен морской пучиной, править стал своим умом в королевстве 37-м.